Такая идея. Подписывайся на мой канал. Кран мы уже починили, заклеивали лампочку на кондиционере. Да, вот это вся дичь. Нахрен. Просто лепим пластырь себе на нос. Режем, соответственно. Что она будет вот так идти. Ну, 6 сантиметров в моем случае. У меня нос достаточно здоровый. Здоровенный нос. Прекрасный, я считаю, нос. Благодарю родителей и меня за то, что хорошо его отращивал. Полосочку делим не до конца, разрезаем ее. Штаны, короче, да, лепим на промежуток между моей монобровью, превращенной в дабл бровь. Спасибо за заботу. И что? Не значит, что доктор в тропиках дался ёбу. Совершенно нет. Это значит, что доктор все еще продолжает свои эксперименты. Вот такое воздействие они оказывают, как будто гладят. А вот насчет заложенности носа и храпа, ну что ж, посмотрим давайте. Сейчас самое время проверить эту гипотезу.